Как ветер стихами, несу в глаза пыли, кидаю сучками, кто честь позабыли. Вот мысли гоняю туманом по кругу, пишу я про истину, то мы друг другу. Пишу слова нежные женщине в горе, солдату не спящему ночью в дозоре. Пишу о земной и небесной любви, о чем век воркуют в окне голуби. Пишу о природе, осенней погоде, о соснах высоких в реке пароходе. Я мир ворошу естеством красоты, в сети публикуя Венеры мечты. Вы скажете, дело пустое, наверное, не станет от этого меньше проблемы. Но вам я пишу, потому что боюсь. Завтра бесследно в траве притаюсь.